эту конструкцию можно использовать как для закрытых помещений, так и для улицы. В стандартную комплектацию входит дымоход метр, остальное наращивается по необходимости в зависимости от того, куда монтируется данное барбекю. Как это работает в целом? Разожгли, получили угли и на мангал вставки жарите обычным способом на шампурах, на решетках и так далее. Мяски и всякие всевозможные блюда. Для удобства и для расширения функционала можно докупать отдельные приспособления, чтобы поставить, например, сковороду, поставить какой-то казанок и так далее.